Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили. А сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дням. Я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети, реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва. Сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижавшись к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужаса полна, как не лишиться ей рассудка. Все понял, понял, все, малютка, спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и, как лист, сдержать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками, мать прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни наземь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глубокой. О, сколько слез горячих и горючих, земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Муса Джалиль. Варварство. Кому адресовано это стихотворение? Мы видим, что о расстреле, но там присутствует майор с медными глазами. Это говорит обо всем, друзья. Это говорит о том, кто совершал преступление. И как бы сегодня ни пытались его переиначить в другое русло, здесь сказано о майоре с медными глазами. Майор, который пришел хмельной. Хмельной, пьяный. Дураки дороги воруют и пьют. Варвары, варвары, дикари. Откуда они взялись в нашей стране, друзья?
И как такое многонациональное, многомиллионное государство вытерпело дикарей и вечно хмельных майоров? Задумайтесь, друзья, это прошлое, но это и будущее. Об этом надо знать, помнить и понимать. Я Таня Карацуба, Сеид Бурхан.